Пойдем. -ка. Я у нас очень большой спектр техники. Это не только там вот, у нас есть и филки, и машины и для тренинга. и механические филки, и пневматические селки, и, и ну очень большой. Плюс ко всему у нас есть самоходные опрыскиватели. То есть мы выпускаем чисто самоходные опрыскиватели. Это так, чтобы ну, может неправильно скажу, или э, может с моей стороны надо помягче сказать, но мы не те производители, которые вешаем на раму трактора бочку и говорим, что это машина, ну, что, что это авторская. Мы разрабатывали опрыскиватель 5 лет. Это сугубо машина, это не идентичная машина. Ну, не похожая машина на другие самоходные опрыскиватели, которые есть на рынке Украины. Пусть ну, они ну, на, на наши делаем больше, бочки делают и все. Работаете. Нет, да. у, нас, у нас полностью ну, все. Там белорусы вроде самоходно что-то сделали. Понимаете, что это да, на них происходит. Ну, ну да, то есть, на базе трактора. Сегодня люди аккурат... уже пошли, вы знаете, вот, многие говорят, кто вот, не понимает, вот криза, криза. Вот. А я говорю, кто хотел заниматься сельским хозяйством, кто хотел заниматься сельским хозяйством. Главные два. Аграрника, настоящий... а конечно. Давай, это вообще